Всем привет, сегодня мы будем. Сегодня я расскажу, я вам вот такого скромника с мейкой. Такие шарик. Пошли его трогать раскладывать. Это очень просто, это очень легко Ой, не ну, будет дуже тяжко, не дуже легко его Все. Ну, треба маты вот так. Ну, а, я не знаю, где Чтобы что то еще мало, вот такое. Все вот так вот Ой, припутаем. Вот так вот Видите? Следующая штука. Оп. У нас будет еще прям вот так сделаем Ну и что получается, Угу Вот тут Так то, С С Ну и похоже Сейчас повторнейшее. Подтягиваю об просто шерсть повторно показываю Вот я вот штучка своего И... Ну, можно, не изручнейше Вот так, вот все просто было точнее Ну я все не буду желать, Чтобы тут было вот так Думаю, вот. мы шерсть сюда ну, повторю те же самые идеи, как и тут. Так и, и тут, да, в ртане. Трошки по ничему. Дальше Дальше сюда. Сюда. И Дальше сюда. Все. Ой, что вот так чистенько. Ну, понравимся вот тут. может я сама повторю Спокойно. Ну, блин, сейчас буду идти, да? Да, я хочу войти, вот здесь стоят вот три штуки, сюда не идем. Да, вот цепик. Оп. Ну, короче, повторю, да, я сам. Сюда. Да выходит шести типа по Тут снова завертаете штучку. Ну, нравится Да, раз, пиццу берем. Да, тоже прям сильно ясно, я пишу. пишите комментарий. Буду ты еще на после такого комментария. Еще, Я, так. Оп, пахаем, так. вот так. еще Я вот так. Раз. Оп, Если. Сюда и похуй, эти Раз, Да, пошли. Все такая. И вот так. Вот еще раз. Вот такая. Вот так. Ну и, оп. То, он, и, и, и у нас выходит зачитал. Красиво. Все тоже добрый. Поставьте лайк, подписывайтесь на канал, кому за шлоце. Так то всем попа.